с неповторным французским шармом, стильні нахабы, вертикал лимит. Je veux être triple triplement d'ordine, balancé comme une triplette. De... Вертикаллі на сцені сенішо Україна має талант. Хлопці, судячи з того, як верещать дівчата, жіночі одиторію, ви повністю підкорили. Насправді нам було дуже важко. Я переживав не тільки за себе, за своїх хлопців. Ми... У нас був дуже був дов... довгий шлях такий. Зараз серце вискочить. Так, насправді ми вже вискали. Б'ється! Але цих три хвилини вже вони позаду і зараз можна побачити. ради наших глазах. О боже, не будем тебе мучать. Слава, я вижу по глазам, что первое слово нужно дать тебе. Ты больше, да, потому... что ты мне зараз заздришь. Немного. Вот сидишь и а? заздришь. Немного. Могу сказать, ребят, ну что, что говорить, я влюблена. Понимаете, вот такие френч лаверс, конечно, о чем говорить? Это что-то потрясающее, но я не могу понять, в кого именно. Вот маленькая проблемка. Их же трое. И все трое замечательно, восхитительно, легко, талантливо, очень сложно. И в то же время настолько, ну, мне кажется, легко и просто, что вот это э, соединение несоединимого рождает потрясающий номер в вашем исполнении. ребят. спасибо вам огромное. Конечно бы я с вами с удовольствием повышивала бы крестиком. <conform to the screen> <гум> Только не тем, который сверху. <гум> Игорь, он, тебе слово. Я также думаю, что вы трошечки обманули зрителей. І глядачі, які подивились цей виступ, сказали, та, ерунда, що тут, що тут складного. А насправді елементи Ультра-Сі, е, і ви їх зробили неймовірно легко. Шановні глядачі, хто хоче голосувати, звертаю вашу увагу. Це було дуже складно. Спасибі, елементарно класний виступ, сильний. Влада, кажи. Влада, ні, може ти так можеш, але я, я і близько до цього не можу підійти. Хеваша с парасолькой покручу. Ну, Ты сначала с шариком разберись. Влада, давай, давай, наверное, Сегодня... кота за хвоста. Сегодня тяжелый день, тяжелый для зрителей. И я абсолютно не понимаю, за кого им голосовать. У меня такое ощущение, что каждый новый участник, который выходит на сцену, выступает лучше предыдущего. И каждый достоин победить сегодня в полуфинале. И я думаю, что у зрителей будет стоять непростая задача. Ребят, что касается вас, абсолютно удивительные трюки, невообразимые, очень вкусные переходы между ними. То есть наблюдать было абсолютно приятно, и я очень рад за вас, у вас все получилось сегодня.